Так, всем привет! Так, я играю в Roblox, прятки. Что ж, наблюдаем за IT. Ох, он бежит за какой-то девочкой, и скоро он ее поймает. Но осталось мало времени. Вдруг он найдет всех. Это будет просто эпик. Круто, он пропустил одну девочку, но он сейчас все равно бежит за ней. Осталось найти ему 4 человека. Это очень мало. Но у него ничего не получится, потому что осталось 30 секунд. Что ж. Давай, беги, Айти. Может, кого-нибудь еще увидишь, но не догонишь. Ха-ха. А может, и догонишь. Я не знаю. Что ж. И сейчас начинается у нас наша игра. Играем мы. Да. Так, вот, начинаем. Другую пол. Так, выбирается карта. Почему у меня все белое? Какая же карта? Вот. Вот это вот карта. Что ж, ладно. Теперь кто у нас будет искателем IT? Девочка. Так, только не я. Да, наверное, какая-то-нибудь девочка. Да, девочка с кабанчиком. Ага. Так, у меня скин такой нубский, но играть я умею. Да, разные нычки я знаю. Да, и почему меня скинули? Ну, может спрятаться за деревом, она меня не увидит. Так, ну ладно. Спрячусь-ка я за деревом. Если она спрыгнет, то она не увидит. Может, мне и повезет. Давайте попробуем. Так, да. Ну, смотрим зайти. У нее есть такой буст. Это она может быстро бегать. Так. Сейчас она уже скоро выйдет, я так думаю. Так, что ж, смотрим, когда ее уже выпустят. Надеюсь, она не видела, куда я побежала. Все, она может бежать. Да, она бежит. Такс. Она идет на телепорт. В плиту вот уже один мальчик зачем-то пришел, и она его поймала. Уже осталось здесь человек, она поймала 3. Такс. А это я подруга. Давай. Это моя не подруга. Она мне не подруга. А Диана? Да. А подруга моя пока что занята. Что ж. Ну ладно. Она нас пока что не видит, так что мы можем здесь побегать. Пока она сюда не идет. Такс. Она в шкафу в этом. А я вон там. Так что можно бежать. Ага. Бежим. Будем бегать. Ведь это экстремальные прятки. Так. Такс. Пойду вот сюда. Ой, меня не хотят пускать. Надо запрыгнуть. Все. Прячемся тут. Я вон там. Так что можно бежать дальше. Ой, не в ту сторону побежала. Эх, ну ладно. Осторожно. Такс. Сейчас бегу. Простите за посторонние звуки, если вы их слышите вообще. Она на елке.
Что ж, ладно, ладно. Это ведь экстремальные прятки, так что тут надо бегать. Ой-ой, она рядом. Она бежит сюда. Помогите. Будем ждать ее. Хотя нет, ждать не надо. А? Фух, я ее вижу там. Так, бежим, бежим, бежим. Такс. Идем, идем скорее. Здесь стоим. Посмотрим. Она на скамейке. Так что бежим к елочке. Так, сейчас пойдем на самый верх. Ходим, ходим. Такс, такс. Буду забираться на елку. Эх, никак не допрыгнуть здесь. Так что буду сидеть на первой веточке. Спрячусь здесь. Фу, хорошо, что я оттуда ушла, а то бы она меня сейчас нашла. Под тем деревом. Что ж, она идет за каким-то мальчиком. Ой, и мы выиграли. Ух ты. Круто, круто, нам дали 10 кредитов. Давай еще раз Вот. спой. Да, сейчас будем играть еще раз. Да. Так, какая же карта будет? Вот она. Опять это же. Хотя нет, это не это уже другая. Просто я перепутала ее. А искателем кто будет? Так, смотрим. Меня Это. пролистали. Да, это будем. Да, и этот мальчик будет. Ты угадала, молодец. Так, мы опять прячемся. Может спрятаться в мое любимое место? Ну, не знаю. Так, ну ладно, пойду спрячусь на шкафчике. Скорее сюда. Сюда, сюда, сюда. Теперь пойду вон туда. Хотя нет, все туда бежат. Я бегу, точнее. Я не хочу с ними. Так, а я буду прятаться здесь. Вот меня тут очень хорошо видно, но я его тоже вижу. Может, он не знает про это место. Хотя, может, знает. Ну, давайте посмотрим за ним. Да, меня видно, но может он меня не заметит. Хотя... Поехала. Он уже вышел, и я спрячусь тут. Где же он? Он бежит на эти стульчики. Что ж, а я могу тут спокойно прыгать. Все там на шкафу спрятались. Что ж, ну ладно. А я хочу попасть вон туда. И поэтому я сейчас попробую прыгнуть туда. И забрать монеточку как раз. Там же лежит монетка. Что ж, вот это место. Где-то оно вот здесь сюда, на этой штучке светлой. Да, у меня получилось. Кредит собираем. И прячемся где-нибудь тут, не знаю где.
на этой веселой кухне. Вон там наш искатель. Падать я как-то не хочу, да, потому что он может запрыгнуть сюда. Ну что, значит, я буду прятаться тут. И сидеть тут. А сейчас мы посмотрим. Он еще не нашел ни одного человечка. Ой, жалко то, что он никого еще не нашел. Да, ты я. Нет. Где мои? Я буду катать карточки. Да? Мгм. Ой, уже все? Да. Он не нашел ни одного человека. О, у нас теперь 21 кредит. Круто, круто, круто. А я думала, он такой крутой, нас сразу же найдет. Интересно. А сейчас же кто будет у нас? Будем Я- прятаться мы на Я этой сама. карте. Я хочу карточки. Тихо, тихо. Так, будем прятаться мы на той карте. А почему у меня черный экран? Непонятно. То я сама буду катать карточки. Хорошо, хорошо, но что-то тут... Ой, уже все? Что ж, наверное, мало времени осталось, поэтому я пойду в свое любимое место. Вот сюда. Я люблю это место. Худяков. У нас Худяков. Он будет нас искать. Очень круто. Так, давай, попробуй. Найди нас. Что ж, пока он тут отмораживается, мы повеселимся. Ребята, подписывайтесь на мой канал. Да, и Ставьте вы лайки. ставьте Я буду лайки. снимать очень много разных видео по Да, Roblox. видели? Кнопка. Мы сейчас будем сать, и мы сейчас будем Он меня не Roblox. заметил. Это очень круто. Это очень круто. Ура. Ой, у меня 10 рублей. Да, у тебя 10 рублей. Да, у меня 10 рублей. Мне можно уже выбираться. Пока она как... И можно идти обратно сюда. Будет очень круто здесь сидеть. Но мы посмотрим за ним. Давай бегать с тобой. А пока что нет. А пока что пойдемте на второй этаж. То есть телепортируемся. Оп. И думай. Опа. Спрыгнем сюда. И я хочу запрыгнуть вот сюда. Как же сюда запрыгнуть? Вот все. И спрячемся за эту штульчку. Давай бегаем, плей. И думаю, на Да, этом бегаем. я закончу. Вот столько игр мы поиграем в прятки. О, у меня 10 рублей стоит. И что ж, думаю, у нас не 1,08. найдет. Будем надеяться. Всем пока. Всем пока. Попробуйте